Доброе утро всем. Прежде чем, а, как сказать-то, прежде чем поехать на рынок за закупками, решила освежить холодильник. Все ставим, кладем. Так, одной рукой снимаю, одной рукой протираю. И вот эти кусочки все, вот это все, ну, частный сектор, вы понимаете, холодильник идеально чистый не может быть, потому что мы здесь храним и для собак, и для кошек еду, и свою еду. Вот срочно нужно, опять же, срочно нужно веранду утеплять и ставить второй холодильник, чтобы вот эти банки с заготовками, вот, да, вот всякие прокруточки, малина, земляника, там не помню чего, вот там темненькая, жимолость, вот, чтобы их хранить в отдельном холодильнике, и в холодильнике в отдельном храните для собак и для кошек еду сваренную. Кошкам варю кашу овсяную и добавляю жидкий корм. И это вот такой вот для, видно, для своих кошек, а это для приблуды. Вот все это надо быстро разобрать. Видите, вот тут сколькиэтажный. Это собаки, это собаки. Это полка ряженка, ряженка идет кошкам. Вот, все вот это вот протереть, все кусочки, которые не доели, выкинуть. Освежительный лимончик, вот этот вот, нужно вот этот лимончик капнуть на салфетку сейчас и положу вон туда на банки, чтобы немножечко пахло свежестью. Не кричи, не ругайся, сейчас закрою. Пойду мыть. Вот, сейчас все это помоем. Свой единственное, что суп стоит. Видите, крошки летят от того, что храним все для собаки. И хлеб кладем, и все. Сейчас протру, салфеточками протру, и будет у нас чистый холодильник. И только потом поедем за покупками. Так, закрываем. И не закрывается. Так, как вытащить? Вот бывает вот такое Нет, это вот сегодня не мой день. Вот бывает у вас вот такое, что летит все коту под хвост. Все закрыто. Вот бывает. Это сидит обиженная. С крыльца я ее выгнала, и она сидит обиженная. У нас сегодня пока солнышко, и сказали, что последний день без дождей. Мои розочки. Так, такси меня уже ждет. Что хотела сказать. Неприятность какая у меня получилась. Дело в том, что я неправильно держала телефон, когда снимала видео. А видео я наснимала много. Сын только начал выкладывать. Там какие-то у нас технические неполадки были. И в результате видео узкое. Сейчас я научилась держать. Вот мое такси. Научилась держать телефон. Сегодня снимаю по-другому. Выложу его, это видео с объяснениями, чтобы вам объяснить. Вы, пожалуйста, потерпите, посмотрите вот это узкое видео. Но сын сказал, что его можно смотреть развернутое. Нажимаешь на видео, идет видео. 2 раза, вот так вот, 2 пальцами, не 2 раза, извиняюсь, растягиваешь видео, и оно на весь экран уже как телевизор получается, изображение экрана. Вот, вы, пожалуйста, потерпите. С сегодняшнего дня вот я сняла. Попробуем отформатировать и посмотрим, как будет это видео. Если вам видно солнышко, вот такая красота. И, пожалуйста, простите, потерпите, я буду все правильно снимать. Всем удачного дня, хорошего настроения. Поехали за покупками. И на Озоне мне пришел товар лейкопластыри на нос. То есть у кого вот сухой нос, дышать нечем, от воспаления приклеиваешь это, от храпа, приклеиваешь эти лейкопластыри, и нос дышит. Попробуем, потому что я уже замучилась. У меня после ковида одна... Ну, извините за подробности, одна ноздря не дышит, и мне как-то нужно вот эту проблему решать. Обезболы мне лейкопластыри очень понравились, теперь попробуем на нос. Всем удачного дня, исполнения всех желаний, и чтобы все, которые вы дела запланировали на выходные, все получилось. Всем удачи! Вот, помыла, время октябрь, а мы еще моем плитку под навесом.
Видите, это фонарь на солнечной батарее, но он хуже. Мы его 100 лет сняли с летнего. Он хуже реагирует, чем тот, который вот на палочке был, на столбике таким, вот таком. Это таким тоненьким заикаться стало. Так, вымыла. Сейчас поедем, отвезем мусор. Вот такой шваброй мою. У меня она вторая, мне первые лет 7 служила. Вот это сейчас мусор отвезу. На улице уже вечер, 6 час. Нужно быстренько торопиться, везти. Самолет летит в небе, гудит. Вот, нужно отвезти до того, как станет темно. Я верю в эту примету. Нужно мусор вывозить до своего определенного дня, времени. Вот, соберу. Сейчас потом покажу вам, где у нас курочки живут, несушки. Я вам показывала бройлеров, а сейчас покажу курочек. Вот в родительском доме у нас вот такой сарай огроменный. Это калина, видите? Очень красивый. Но я хотела вам пораньше показать, где у нас куры живут. Сейчас уже темнеет, несушки. Бройлеры я вам показывала, а несушки тут. Но если сейчас увидите, то увидите. Вот они ходят. Виталик приедет, выходной. Им почистят все здесь, да? Это летние у них. А вот там вот, если вам видно, это зимние. Вот там вот зимний сарай. Там мы им утепляем, сено накидываем. И они у нас там живут. А летом вон там лаз. Они на улицу выходят. На улице не гуляют. Гуляют в огороде. Мы им здесь сделали проходик, где у нас картошку мы сажаем. А они идут вперед и в бок в огород. Под яблонькой, со смородинкой, с вишней. Там они у нас швыряются. Вот, только у нас несушечек. По-моему, 18 штук, 19 петух. Петух, он спрятался светлый. Куры все коричневые. Два разных срока. Старые и молоденькие. В прошлом году, наверное, мы их завели. Да, привозили маленьких суточных цыплят с нижнего селекционной станции. А вот сейчас они уже сравнялись, и не угадаешь, которые. Но живут они у нас до дожития, своей смертью умирают, мы их не убиваем. И есть даже одна курица, ой, когда отец умер, наверное, мы их завели. Был какой-то лаун, что ли, мясная и яичная порода вместе. Да, вкусные, хорошие куры были. Теперь я таких не могу найти, они уже их не выводят. Очень хорошая порода. Вот это пестрые, видно? Пестрые, старые, это мы в Ельниках в Мордовии покупали черные. Две черные, две пестрые. Вот одна пестрая осталась. То есть они у нас на дожитие. Когда им надо, тогда вон чашка у них стоит, там камень и водичка, чтобы не сваливали. Ну и то вчера пришла, они умудрились свалить. Как они свалили, непонятно с камнем. Перевернули, что ли, встали, не знаю. Вот, и здесь у нас живут. А вот там сейчас я пройду, конечно, но не видно. Днем надо к вам прийти. Да, не видно, вон окошечко видно. Это зимние. Здесь мы все утеплим в зиму, почистим. И вот в этом году хочу бактерии положить. Все вот читаю ВКонтакте, на группу подписано, на разные группы, но вот именно про кур подписано. Они говорят, что все делают подстилку с бактериями. Они пока бактерии работают, тепло у них и не пахнет. Не секрет, что от курятника пахнет аммиаком очень сильно. Вот. Потом зимой они замерзают, когда морозы, а чуть весной оттаивает, и они опять начинают работать бактерии. И в результате на выходе весной у нас, ну, клюнуть вот хочет, клюнуть. Весной у нас хорошая, уже перепревшая подстилка на перегной ее в огород под картошечку, вот вам удобрение. И курам тепло. Ну вот, показала. Обалдеть. Вскрыла молнию. Смотрите. Вот молния, да? Вот изнанка. А замочек вот сюда. Вот посмотрите. Села, значит, это. Вот лицо. Вот разъем. Вот молния. Молния, молния, молния. Доходим. Молния, молния, молния. Собачка наизнанку сделанная. Вот.
И если я сейчас пришью как есть, мне, будет все тело царапать. Я уже распорола с халата старую молнию. Думаю, сейчас сяду и буду вшивать. Вшила. Спасибо, товарищи продавцы, за то, что пакуете и не смотрите, что пакуете. За испорченный вечер. Всем спокойной ночи, приятных сновидений. Завтра ура, еще воскресенье. Будь здоров! Я приклеила первый раз, купила какой-то пластырь для улучшения дыхания. Вот, там потом вам расскажу, как это хорошо или нет, помогает или нет. Дело в том, что после того, как я переболела ковидом, а я болела ковидом, знаете, как прям начала, наверное, с сентября, январь, то есть переболею опять, даже, наверное, с августа. Переболею, проходит сколько-то. А у нас такая участковая нехорошая была терапевт. Все, температуры нет, тест отрицательный, а у меня все разы был тест отрицательный. До тех пор, пока нам на предприятии не сказали, или прививаетесь, или приносите справку из больницы, там, на антитела, что есть у вас или нет, болели вы или нет. И я пошла, а у меня почти прям уже превышенный, выше которого уже нельзя. Вот столько у меня было. И в результате все, которые вот в носу ковырялись палочкой, были отрицательные, а в крови у меня было уже полно антител. И вот я прям, наверное, с августа начала болеть, поболею, выхожу, опять поболею, выхожу, опять поболею. Январь еще болела, потом попала я к зав. Отделению, на дежурной была в январские праздники. Я ей говорю, что ж со мной такое, почему я вот так не влазит полгода? Она говорит, а потому что не леченая, не долечишься опять, не долечишься опять идешь. И вот она меня держала на больничном столько, пока я не вылечилась. И с тех пор у меня так и не восстановился, у меня обоняние пропадало, прям все по классике. Мне врач говорит, вот у тебя идет по классике ковид. На пятый или на шестой день у тебя пропадет обоняние. Вы знаете, я лежу в кровати, мы с мужем, муж мне принес, заболел. Муж в зале на диване, мы ему топер там положили, расстелили диван. У него там своя кровать, у меня здесь своя. Он с воспалением легких заболел. И так бы ничего, у него температура и сразу воспаление легких. Мы начали его сразу колоть, колоть, колоть. У меня были уже наготове уколы. Я потому что думала, если я запущу, то все, я не выживу со своими сердечно-сосудистыми делами. И у нас прям в первый день мы ему кололи, кололи, кололи. Только сделали снимок, что на КТ повезли. Он не поехал в автобусе, в общем, на своей машине поехал. Говорю, там и чай взял, все, хоть посидишь, да. Их долго держали, прежде чем КТ делать. Он уходил в машину, сидел в машине своей. Потом они остались ждать результата, время ночь, а он уехал. Мы сказали, мы тебе больничный с нарушениями сделаем, ты не должен уезжать. Он говорит, ты все равно, медсестре говорит, ты все равно остаешься, и ты возьмешь мой результат. И уехал. А вот с ним, который мужчина был, он умер. Потому что у него сначала таблеток не было, потом таблетки ему привезли, но уже поздно, уже все, пошел отек легкого, он умер. А мы вот с первого дня, нам хотя говорили, не надо колоть антибиотики, не надо, пофигу, всю жизнь воспаление легких лечилось антибиотиками, и мы кололи. Вот у него обоняние не пропадало, а у меня пропало сразу. Он мне хоть и принес, но у меня какой-то другой был ковид. Не в тяжелой форме, в легкой. Температура, как грипп, вот такое. Мы лежали дома, у нас еда уже была готовая, всякие полуфабрикатики были, компот варили мы. Вот сын нам еду привозил, около калитки оставит, приедет из своего города. Вот так с дороги рукой помашет, я ему от калитки помашу и заходила домой. То есть хлеб я пекла сама, ели свой хлеб. В магазин никуда не ходили, ни в больницу. То есть мы сидели, никого не заражали. Вообще, это был январь. Снега, наверное, мало было, мы не чистили снег, я помню, потому что хорошо. Но вот сын нам привозил
какую-то там еду, и уже не помню что. Ну, что-то заказывали, таблетки привозил. Антибиотиков у меня было всего 6 штук. Мы ему начали колоть, потом антибиотиков здесь не было. Супругу и сын в своем городе в аптеке выпросил без направления врача. Ему антибиотики продали. И вот так мы заглушили, вылечили супругу. А у меня с тех пор пропало обоняние. Оно есть на резкие запахи, а вот этого вот нежного обоняния, какого-то вот такого вот этого нет. И часто он у меня вообще пропадает. Я чувствую, что должно пахнуть что-то там чем-то, а я не чувствую. И вот одна ноздря, вот это вот нос, половина, у меня не дышит, ни соплей, ничего нет. У меня сухость. И я ночью просыпаюсь от того, что я задыхаюсь. Одна ноздря не оселяет. Ну вот попробую сейчас вот эти вот полоски. А ничего, все попробуем, лишь бы всё помогло. У нас бабушка была старенькая, она, ну, немножечко такая, молитвы читала, лечила нас, отчитывала, потом как-нибудь расскажу, отчитывала нас от всех испугов, вот от всего, да, но грубой в то же время была. И вот что нибудь так скажешь, там что нибудь горькое, невкусное, она говорит: приспичит, говно съешь, лишь бы помогло. Вот. Так и я. Всем спокойной ночи, приятных сновидений, хорошего вам настроения. Самое главное — здоровья и хорошего настроения. Всем пока-пока-пока.